Микроавтобус Volkswagen Crafter переоборудован из грузового фургона в грузопассажирский для ремонта и перевозки мотоциклов, а также людей. Пассажирский отсек оборудован 3 туристическими креслами с ремнями безопасности, подлокотниками и откидной спинкой. Грузовой отсек обшит ламинированной фанерой, а пол – рифленым алюминием. Врезан люк, установлен стол с ящиками для инструментов и запчастей. Изготовлена и установлена откидная скамейка, на которой можно сидеть и даже спать одному человеку. А сложив ее, освобождается пространство для 2 мотоциклов. Установлены вещевые ящики. Проведено местное освещение из светодиодов. Установлена душевая кабина со светом, приточно-вытяжной вентиляцией и теплой водой. Запасы воды хранятся в баках под днищем автомобиля, а горловина для заливки находится с внешней стороны автомобиля. Нагреватель воды расположен за креслами в пассажирском отсеке. При этом остается много места для багажа.